И воскресшего, воскресшего в третий день по Писанию, и восшедшего на небеса, и садящего отец на отце. И Марии Девы, и Его Человечеса. И Марии Девы, и Его Человечеса. Мы сегодня собрались по такому поводу. У нашей девочки сегодня появились три крестные родители. Это Геннадий и Мария. Значит, мы хотим значит, выпить за нашего ребенка. Да. То, что у них есть новые крестные родители. Пусть она растет здоровенькой. самое главное. Умная, послушная. На радость родителям. Ну и крестные родители всегда помогут. И... Как бы будет Желаю нашей Елизавете крепкого здоровья, чтобы она была умненькая, красивенькая, росла только в любви. А сильнее, чем любовь, может быть только родительское Но Я желаю вам, чтобы Господь Бог и Мизочку, и вас любил на протяжении всей своей жизни. Чтобы он всегда защищал ее, берег ее. Самое дорогое, что у вас сейчас есть, это, это дитя ваше.